Рада приветствовать всех любителей вязания. В этом видео хочу показать вам вот такую ажурную сетку с обвитием петель. Этот узор я нашла в одном из японских журналов. Мне лично вообще импонирует подход японок к рукоделию и в частности к вязанию. Их скромность и педантичность, как они создают узоры, сочетают их элементы. Но сегодня мы поговорим об одном из самых простых узоров, вот сетчатом таком узоре. Кстати, если вам нравится японское вязание, японские узоры, дайте мне знать об этом в комментариях, и тогда я буду почаще снимать видео с вот такими замечательными произведениями искусства, я бы сказала. Назвала японские узоры. Итак, ажурная сетка. Выглядит она достаточно скромно для сетки. Дырочки у нее не очень большие, намного меньше, нежели в привычной нам сетке. Лицевая сторона узора выглядит вот так. Вот эти обвития, они очень эффектно подчеркивают и узор, и саму пряжу. Узор менее эластичный по сравнению с классической сеткой. Вот насколько он тянется. Хорошо держит форму. Смотрится одинаково хорошо при вязании снизу вверх и при вязании от горловины. Вот так выглядит изнаночная сторона этого узора. С моей точки зрения, она также заслуживает внимания. Для вязания этого узора подойдет практически любая пряжа, кроме фантазийной. Узор достаточно самостоятельный, но красиво смотрится в сочетании с другими узорами. Например, вот как в этой маечке. Здесь сочетание с косами, но и с другими элементами узора сетка всегда смотрится очень даже выгодно. Также будет интересно очень смотреться этот узор в трендовых ромбах, в шахматных узорах. Да, вообще применять ее можно где угодно, как угодно и вязать с ней любые интересные вещи. Итак, начнем. Как видите на схеме, узор очень простой. Раппорт данного узора составляет 4 петли в ширину и 4 ряда в высоту. Для образца вязания я набрала 15 петель, то есть 3 раппорта узора, это 12 петель, 1 петля симметрии и 2 кромочные петли. Вязать этот образец с вами вместе я буду из более тонкой пряжи. Спицы у меня 4. Для этой пряжи производитель рекомендует вязать 3. В принципе, 3 я всегда и вяжу эту ниточку. Вот этот образец я вязала с более толстой пряжи, тоже спицами 4. Производитель для этой пряжи 4 как раз и рекомендует. То есть у меня вот этот образец получится более рыхлый, и в конце видео мы с вами увидим, будет ли он держать форму и вообще как он будет смотреться при более свободном вязании. Давайте начнем. Первый ряд. Кромочная петля. 1 лицевая. Теперь мне нужно сделать обвитие вокруг вот этих 2 петелек. Для этого я 3 петельки переснимаю на правую спицу. Поднимаю первую петлю. Перебрасываю через 2 оставшиеся петельки. И сбрасываю ее. У меня получается вот такое обвитие. 2 оставшиеся петли я переношу на левую спицу и провязываю их как 1 лицевая, накид, 1 лицевая. То есть у меня было 3 петли, и в итоге получилось опять 3 петли на спицах.
далее лицевая и снова 3 петельки с обвитием. Подхватываю первую петельку, сбрасываю ее через 2 петли оставшиеся и провязываю лицевая, накид, лицевая. Далее идет лицевая петля. И еще раз покажу, как я это делаю. Пересняла 3 петли, подхватила первую, обвила 2 петельки и сбросила. Вернула на левую спицу и провязала одну, накид, одну. Заканчиваю ряд одной лицевой петлей симметрии и кромочной петлей. Изнаночная сторона этого узора вяжется изнаночными петельками. Вообще бытует мнение, что японское вязание отличается от европейского тем, что японские узоры формируются по лицевой и по изнаночной стороне. Я немножечко не согласна с такой трактовкой, так как видела и вязала очень много японских узоров, которые формируются только по лицевой стороне. Также вязала узоры европейские, которые формируются с лицевой и изнаночной стороны. Но у каждого свое мнение по этому поводу. Итак, третий ряд нашего узора. Кромочная петля, 3 лицевые петли, 2, 3. Последняя лицевая – это предыдущий накид. Так будет всегда. Далее 3 петли обвития. Переношу 3 петли на правую спицу, подхватываю первую и перебрасываю через 2 петельки. Потом их возвращаю на левую спицу и провязываю первую лицевую, далее накид и вторую лицевую петлю. Далее лицевая петля. И еще раз обвитие. 3 петли перенесла, подхватила первую петельку, перебросила через 2 оставшиеся петли, перенесла их на левую спицу и провязала первую петлю лицевой, далее накид и вторая петля лицевой петлей. Заканчиваю ряд 3 лицевыми петельками и кромочной петлей. За кадром я провяжу еще несколько рядов, чтобы вы могли посмотреть, как будет выглядеть этот узор при более рыхлом вязании. Образец я провязала небольшой, но тем не менее видно, что он достаточно хорошо держит форму, нигде не косит, хотя данная пряжа немножечко косит в лицевой глади. Узор, тем не менее, выглядит ровно и четко. Немного он более эластичный получился в ширину за счет толщины спиц и в длину. Но форму, повторюсь, узор держит хорошо. Мне вот, честно говоря, даже вот такая рыхлая вязка больше понравилась в этом узоре, нежели при правильном подборе спиц. Надеюсь, вам узор понравился и вы его будете применять при вязании своих изделий. Поэтому желаю всем легких петелек и до встречи на канале.